обзор на рыбу. Давай, Алена. Вода Катя нам несет ножи. Уже заточила. Давай, что э, да, еще? Э, Рубрика, что а, еще? Э, ребят, вот такой толстолобик появился, классный. Кило, полтора-два килограмм, 470 гривен. Маленькие головочки. Ага. Посолить, пожарить. О, это прям что-то живое. Это живой карпик с зерками 220. Такой толстолобик 90. Карасик Карась 150, 150 да, не изменился, окунь не свежий. 150. Таранечка 150. О, вот, это таранька? Да. А почему таранька? -то Тоже 150? 150? Кефаль? 250. Это, это наша черноморочка? Да, это да. наша да. черноморочка, журавушка. 12-13 штучек на килограмм. Можно пожарить, можно посолить, провялить. Досечка была 250, бочочек 250. Лобанчик вот такой вот, углево. В общем, приходите на привоз. Тетя Катя и Калёня, рыба свежая, рыба есть. Да. Тетя Катя, вон, машет рукой. Рыба, <с <с Катя все. почистит, порежет. Да, почистит и порежет. Константин да, Мирозов, так что приходите.